Для пополнения баланса магния в организме и для предотвращения дративливости и стрессу. Пошли все вон с русской земли, понятно? Убийцы, которые платят налоги и содержат украинских, хотите тихо, как всегда, тихо, аккуратно, моя хата скрыта. Теперь, о, це мое. Вашу хитрость видим насквозь. То есть. Поэтому пошли вон с То есть. русской земли. С заявами пропагандисты врываются у новый информационный тиждень, чи вернее в пробувають пробывают дно. Адже досі думают, что що хтось, кроме самих путіністів, може поверить у цю ахинею. В тринадцатом году очень много был ездил по Украине в разных точках, везде смотрел. Очень разная Украина, разные языки. Угу. Не хотят изучать язык друг друга, ругаются, что туда он приезжает, его называют там вот его там это и так далее. Они действительно живут вот этим хуторским, хуторянским таким вариантом. Вот я хочу, чтобы мне было комфортно, у меня была еда и так далее. Некие базовые потребности, чтобы удовлетворялись. А там можно повернуть вот головной убор с разными кокардами и все остальное. И все цель есть сейчас на российских телепомийках. То есть, конечно, как пройти повз. Світ має бачити все це, щоб переконатися, що Російська Федерація не хвора. И медицина тут без сила. Тож что Російську Федерацію просто треба позбавити можливостей воевать. Наше Министерство обороны доложило о результатах очередного массированного удара высокоточным оружием по гражданским, по энергетическим объектам а Украины. Это ответ на обстрелы наших гражданских объектов, в том числе как раз Белгорода. Помните, да, несколько дней назад Белгород тоже был лишен света. Оправдание там, типа, вот мы ударили в ответ. Да не нужны никакие ответы. Нужна системная, так сказать, да, значит, работа по разрушению украинской государственности как таковой. Вот. И это и будет правильно. А вот это вот все когда мы говорим, это ответ, такое ощущение, что мы перед кем-то оправдываемся. Перед кем? На самом деле, практически все более-менее, так сказать, вменяемое и патриотично настроенное население России, а как большинство, оно хочет одного. Оно хочет, так сказать, да, как можно скорейшего, как можно, так сказать, более победоносного завершения, значит, этой войны. Вот, собственно, и все. Размолотить все в пух и прах, вот это и будет правильно. А когда мы начинаем рассказывать, там, вы знаете, это не мы, это в ответ, просто мы в ответ, а если бы это, такое ощущение, что мы оправдываемся перед Вашингтоном, Брюсселем, а зачем? Да, і гірже то в такому так сказать, наша ініціатива. Бо армія Путіна завжди воює з мирними, тому продовжує обстрілювати Україну і навмисно, перецільно та підло б'є саме по цивільним об'єктам та критичній і енергетичній інфраструктурі. Але звісно, брехливі роти Путіна кажуть, що б'ють по військовим цілям. Ось вам із найсвічішого. Начнем с главной новости минувших выходных. Россия нанесла один из самых мощных комбинированных ударов по Украине с применением сотен дронов, а также крылатых и баллистических ракет. По всей стране горела энергетическая инфра инфраструктура, военных заводов. А цікаве формулирование, скажите, енергетична инфраструктура заводов? От тільки де ці фейкомети бачили окремі спеціальні ТЕЦ для заводів. Хоча це ж звучить з чорних ротів путінських посіпак, тому немає чого дивуватися. А от ось це їхня енергетична інфраструктура заводів, ми обов'язково запам'ятаємо. Ну і нагадаємо їм, коли погасне чергова енергетична інфраструктура заводів. на Росії. часом в іншому эфире, не пидло, підло вони обговорювали врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Хамас. Ну і зараз ви зрозумієте, чому підло. Давайте подивимося. На мой взгляд, происходит ужасное. Дело в том, что, наверное, вы обратили внимание, что среди пунктов есть некий надгосударственный орган, который контролируется самим Трампом и который является, по сути, будет являться органом аннексии этой территории в пользу США и Израиля. Так. Иначе никак. Люди могут остаться, но на положении рабов. Потому что за ними будет установлен тотальный контроль и фильтрация на предмет принадлежности Хамас и соответствующим репрессиям. Вы понимаете, да? да? Будет создан рай, но на костях. Стоп-стоп. Ну а це уже серьезно. Бо щойно пропагандист Мухин фактично проколовся. И рассказав, что насправді робить Вже і планує робити далі Путін з Україною та з українцями, бо його нікчемна аналітика це ж верх цинізму. Бо рашист країна якого терористи вбивця обурюється тим, що когось перевіряють на тероризм, і додає Це дуже опасна затія, яка по суті являється. выходом за международное право, за пределы международного права. То есть права. опасность в том, что, э, так сказать, это параллельно международному праву, опасность или даже, вернее, перпендикулярно в том, ему. что США сейчас впервые да. за много лет своей экспансии в разные страны и отъем самых разных ресурсов аннексируют территорию. Первый раз. А вот первый раз, что называется, как известно, иногда он аннексия, может быть комом, мяркая. да, первый но, блин, так, может быть но... нет, но это очень опасная тенденция. А, первый раз, скажи, комом может быть. Знову ж таки, це про російську армію на фронті. Тільки от другого разу в окупантів не буде, бо ми зупинимо їх і виб'ємо з нашої землі. Це знаєте, що більше не лізли ніколи. До речі, не дивно, що російські пропагандисти знову скиглять, бо на фронті успіхів у них немає. Ну і бавовни теж стає більше. Тож тепер вони називають свої удари по нашій енергетиці відповіддю на атаки України по їхніх НПЗ. Раніше Росія біла. по транспортировке электроэнергии. А сейчас она бьет по генерации. Почему? Потому что провокации, которые были в период, я вам напомню, энергетического перемирия, когда Украина наносила удары по газораспределительным станциям России, когда Украина наносила удары по нефтепроводу. Дружба. Когда Украина наносила удары по НПЗ, это же должно было иметь определенные последствия. Безусловно. И то, что провокации неминуемо приведут к изменению характера войны, мы об этом говорили не раз. И вот, пожалуйста. Если бы понты Зеленского светились, украинцам можно было бы не переживать. По крайней мере, они бы зиму пережили со светом. Но понты Зеленского, они не светятся, понимаете? Они никакой электроэнергии не генерируют. Откуда ее брать, непонятно. А с учетом того, что синоптики говорят о том, что эта зима будет очень лютая, да, я могу себе только представить, каким последствия это все может привести. І які процеси пойдуть внутрі України, мені трудно сказати? Знову ж таки нічого нового не почула. Хоча це звучить саме зараз. Але ось це і є класика пропагандистського жанру. Спочатку самі б'ють, а потім ображено кричать про ескалацію і зображають із себе жертв. А насправді просто бояться, бо Україна вже давно навчилася бити. Точно у відповідь, і саме це те, від чого усім їм рве дах. І повірте, у їхніх заявах, навіть коли вони ось такі, це дуже помітно. Оправдання там, типу, от ми ударили в ответ. До нежніки ответи, нужна системна та скада, наші та робота по розрушенню української государності як такової. Вот. і це і буде правильно. А от это все. когда мы говорим, это ответ, такое ощущение, что мы перед кем-то оправдываемся. Перед кем? На самом деле, практически все более-менее, так сказать, вменяемое и патриотично настроенное население России, а таковых большинство, оно хочет одного. Оно хочет, так сказать, да, как можно скорейшего, как можно, так сказать, более победоносного завершения, значит, этой войны. Вот, собственно, и все. Размолотить все в пух и прах, вот это и будет правильно. А когда мы начинаем рассказывать, там, вы знаете, это не мы, это в ответ, просто мы в ответ, а если бы это, такое ощущение, что мы оправдываемся перед Вашингтоном, Брюсселем, а зачем? Да, і де ж в такому так тусклі наша ініціатива, як і те, як в них підгорає від того, що нас продовжують підтримувати в ЄС. Нагадаю, вчора до Києва прибула глава європейської дипломатії Кая Калас, яка оголосила про виділення 10 мільйонів євро на створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії. Тож, звісно, як розумієте, на болотах понеслося. Я лішу лишен... всякого оптимизма и всяких иллюзий. И мне кажется, мы очень сильно недооцениваем происходящее. И те сигналы, которые идут, воспринимаем, на мой взгляд, слишком оптимистично. Мы все время исходили из того, что нам противостоит украинский военно-промышленный комплекс с некоторой помощью со стороны НАТО, поставляющей готовые изделия. Поэтому, все-таки, возможно, в какое нибудь нас времени наступит истощение. И вот это истощение украинской экономики, усталость Европы и блока НАТО от войны, и, наверное, все-таки кто-то хочет мир, и посмотрите, какая ситуация, плюс мобилизационный ресурс, что мы видим в реалиях сейчас? Мы видим, что удары, которые мы достаточно эффективно наносим по территории Украины, для непосредственно передовой не являются определяющими. По одной простой причине. Потому что военно-промышленный комплекс вынесен за пределы Украины. Второй момент. Посмотрите, какое количество иностранцев воюет в рядах ВСУ. Не должно быть никаких иллюзий. Идет целенаправленный рекрутинг. В цей час на самой России едности то не мая. И не мая ее даже среди граждан недофедерации. Тож далее покажу, как в цей час объясняется Соловьев. Бо як виявилося, не всі московити розуміють, що війна триває, і, схоже, у Путіна все не стільки погано зараз. До речі, як на фронті, так і з економікою, так і в Білгороді, що пропагандисти взялися відпрацьовувати нову методичку, тільки погрожують вже своїм різні доброта і представлення про те, що ми живемо. Ну ну, не, ну, ну что, ну войны же нет. Ну правда, по Москве идешь, войны нет. По Питеру идешь, войны нет. Нет никакой войны. Короче, снимают видео такие типа... Я не знаю, как ехать, поэтому я доеду до двери. У меня сегодня была встреча, пьясня, я вся нарядилась. Я не могу доехать, потому что этот навигатор не работает в центре. И что вы думаете, я просто час, час ездила вокруг Кремля, я не могла вернуть, куда мне надо. И я реально, я не могу просто в обратную сторону ехать, не могу, вот чтобы вы понимали, я Камкаду, чтобы развернуть. Мне надо, короче, вот туда, а я не могу туда поехать, потому что я не понимаю, где тут разворот. Я понимаю головой, что, наверное, надо уйти куда-то влево или вправо, потому что, ну, явного, естественно, разворота на Тверской его просто нету. Но я, я кружусь и в итоге заблуждаюсь. Да, я просто час ездила, час, чтобы вы понимали, я не утрирую. И сейчас вот а, я еду в сторону МКАДа. Просто в на МКАД. Б***. Потому что мне нужно в центр Москвы, но я еду на МКАД, потому что я не знаю, где разворот. И походу только в химках развернусь, потому что я в химках могу без навигатора ориентироваться. Мне так обидно. Б*** обидно, не могу. Я <laughs> просто обидно, просто. Вот пару раз их на площади публично высечь, сразу будет очень полезно. А когда какой-нибудь идет совершать теракт, не ждать, как в случае с крокус Сити, годами, пока проведутся все, потом суд. А на третий день. А не рассуждать, как всегда, о том, что вы, смертной казни, как это возможно. Очень просто это возможно. Неотвратимость наказания тогда осуществляется в своей единственной правильной форме в условиях войны. Потому что мы говорим не о совершении уголовных преступлений в мирное время, а мы говорим о діяльності терористів і диверсантів. як вам напишіть у коментарях. Ну а я підсумую традиційно найважливішим повідомленням. Бо щоб там не відбувалося в світі на міжнародній політичній арені, чи зрештою в них на болотах нам з вами своє робити. Тому давайте підтримувати збройні сили України. Тож нагадую, зараз я збираю на автівку для артилеристів НГУ. Тож прошу, скануйте код і долучайтеся. Або шукайте зручні реквізити в описі під цим відео на Ютуб. До речі, ця автівка дуже потрібна хлопцям на фронті, а додатково ми обладнаємо її реп. Тож нехай вона опиниться у хлопців якнайшвидше, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Ну подають нам А вам дякую за зворотній зв'язок і за те, що дивитеся. Я правда, все бачу і все читаю. Тому бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.